Думаю, ну что же я иду и не забочусь о вас. Думаю, ну все же хотят посмотреть Невский в пургу. Да? Вот что творится. Люди идут, все скрючились, бегом. Не знаю, как транспорт сегодня, как вот сегодня люди будут добираться. Если так будет продолжаться, то будет Москва-2. Такой заснеженный Невский. Пойду побыстрее, потому что ноги вязнут в снегу. Такие неудобно. Ой. Вот ведь опять дворником работы сколько. Вон тут солью разбросали. Не я одна люблю белые колготки. Все люблю. О, какой снег, да? Ну вот здесь весь февраль теперь вот так будет. Засыпет все. После морозов. Оттепель. Ну как оттепель, да, с 32 до 9. Тоже вот давление. Любит такую погодку. О, видите? А как идти, не знаю. Ой, хоть бы не свалилась Света. Ой, никто бы не свалился. За поручни вот надо держаться. Ох. Ой, люблю вот эти сувенирные лавочки. Всегда смотрю. Обязательно надо все посмотреть. Чашки, кружки. Вот у меня на даче есть шапка от Паши. Надо будет одеться в шапку, погулять. Вот, варежечки. Вот котятки. Я люблю. Кому? Кокошник. Все можно приобрести в подземке. Спросишь, наверное, и шубу достану. И сапоги. Ой, какие ангелочки. Ангелочки. Карточки. Ну ладно. Побежала. Все вам показала. Кусочек счастья Невского. Ой. Почему для зимы, для города нет таких специальных очков? А, ну они же завалятся, надо дворники так сметать, да? О, смотрите, какая тушь. Вот сколько я сегодня, полдня хожу. И вот, я, правда, не вижу себя. Ну, ничего. Не потекла. Нормально. При такой погоде держится. Кстати, да, я переживала. Ну, все, наверное. Сейчас потечет эта дешевка. За 200. За сколько я попал? 280. Да. Вот. Испытала. Будем теперь знать, что покупать в магазинах косметики. Малая Садовая. Что здесь все разобрали, все конструкции новогодние. Вот Москва нарядная, да, а Питер уже все. Все, они нарядные.
Ла-ла-ла. Потанцевать бы. Артемий, Яндекс, телефончик, все. Шемякин же. А магазин принадлежит, погиб в самолете. Господи. Ну, вспомню, скажу. Да как же он, а? Какой-то Преображенский Мессине. Ну, вспомню, скажу. Погиб он. Ну, все, давайте, мои дорогие, бегу.